Привет, друзья! Ну, как ранее и писал человек у меня под видео по поводу стука во время холодного запуска, разобрал я тоже впускной коллектор. Ну, как мы и подозревали, все дело было и в нем. В общем, вихревая заслонка вот эта двигается, стучит об корпус, ограничитель вот этот вот. Я выложу фото, там прям видно белый налет, стучит в основном вот одна сторона, вторая не стучала. Почистил я клапана, в принципе, вихревые вот эти. Снимать его удобнее, когда разбираете трапецию. Там люди снимают без снятия трапецию, но я снял. Там ничего сложного нету в разборе трапеции. Но удобнее всего, когда трапеция снята и доступ хороший и откручивается нормально. Дроссель почистили. В дальнейшем почистим сейчас еще форсунки и все соберу обратно, когда герметиков высохнет. Намазал я герметиком здесь вместо соприкосновения. Когда герметик высохнет, я еще силиконовой вот такой вот смазочкой это все дело смажу. Для пластиковых вот таких шестеренок я купил, в принципе это универсально. Дальше смазал я еще внутри вот этот моторчик, где шестерня гуляет. Здесь я на видео показывал, здесь тоже есть люфт, но не думаю, что это все-таки от этого звук идет. Звук, скорее всего, отсюда.